Под дубом огромный безумец лежал и злобно в гневе на Бога роптал. Как плохо могучий Господь поступил, что желудям дубу расти разрешил. Вот если бы я силою Бога владел, я б тыквам на дубе расти повелел, я б ими на благо народа всего украсил могучие сучи его. Тут ветер дуб старый с собою качнул, и желудь безумцу на лоб он тряхнул. И громко безумец тогда простонал: «Чудесно ты, Боже, дуб этот создал! Сегодня отлично умом я познал, зачем растить желуди дубу ты дал? Вот если бы тыква свалилась на лоб, сегодня сошел бы, наверное, в гроб. Ты все хорошо, мой Господь, сотворил, но я свой рассудок так извратил, в бесчисленных разных творениях твоих, в деревьях, в пыльниках, в цветах полевых. Я только законы природы читал, но мудрость автора я отвергал. Но желудь отлично меня научил, что я в заблуждении ужаснейшим был. Так робшим все мы на Бога порой, что нас наделил он плохой судьбой, пока не познаем средь скорби того, что есть оно благо святое его. Слава Богу!